Всем привет, меня зовут Дмитрий. Сегодня мы познакомимся с новой линейкой отопительно-варочных печей компании Torma. На самом-то деле ничего похожего мы еще не видели. Тут есть о чем поговорить, есть действительно над чем поразмыслить. Для себя мы выделили уже интересную модель, называется она FICO. Так что приступим к нашему сегодняшнему обзору. Поехали! Начнем мы, как обычно, с дизайна и внешнего вида печи. Значит, мы видим печь FICO зеленого цвета, вот с такими вот золотыми элементами декора. Также мы видим вот такой большой вместительный духовой шкаф, топочная камера, которая расположена вот сверху, вот тут вот, под ней зольник, и уже под зольником очень вместительный большой вот такой ящик, предназначенный для хранения разной кухонной утвари. Все мы помним старые советские каркасно-чугунные печи, которые были огромного размера, весили они там от 500 и выше килограмм, требовали дополнительный фундамент, сверху была чугунная варочная поверхность, на которой тоже можно было готовить. И эти печи, они действительно очень были популярны в советское время, можете почитать в интернете действительно об этих печах. Но не стоит на одном месте наука, техника идет вперед, производство печного оборудования также двигается в современном направлении, и вот на смену как раз таки вот этим печам и пришла печь FICO компании Torma. Что же характеризует печь FICO как современное качественное печное оборудование? Ну, дизайн, о котором мы уже поговорили ранее, также материалы, которые используются в ней при изготовлении, и габариты. Значит, с точки зрения размеров, в ширину печь имеет 850 мм, в высоту также 850 мм и в глубину 600 мм. Данные размеры являются европейскими, потому что вот в той же самой Европе принято, что на кухне гарнитура, мебель кухонная, да, в высоту она 85 сантиметров и в глубину 60. С таким образом, вот печь FICO гармонично встанет прямо в вот кухонный гарнитур, нигде ничего не будет выпирать, все будет очень эстетично и симпатично смотреться. Вес печи FICO составляет 137 кг, и это, конечно же, земля и небо по сравнению с советскими махинами, которые полтонны и выше весят. Никакого дополнительного фундамента не нужно, печь мобильна, проста в использовании и экономична, кстати говоря, в отличие от тех же самых советских печей. А теперь давайте поговорим о такой важной составляющей любого печного оборудования. Это, собственно, материал, из которого оно и изготовлено. В нашем случае это высокопрочная сталь, толщина которой 6 мм. Также это чугун и внешний стальной каркас. Сейчас я вам толщину нашей высокопрочной стали продемонстрирую с помощью вот этого варочного блина. Вот мы видим действительно 6 мм. Очень, кстати говоря, тяжелый. Вот. Выход на дымоход у печи FICO заслуживает отдельного внимания. Он уникальный. В чем же заключается эта уникальность? Во-первых, он тройной. Значит, в зависимости от того, как у вас ранее был выведен дымоход на вашем предыдущем, например, печном оборудовании, так тут и можно подстроиться. Это либо верхний выход на дымоход, вот мы видим, это либо задний выход на дымоход или боковой. Соответственно, вот в данном случае у нас печь с правым выходом на дымоход. Также есть точно такая же печь, но с левым выходом на дымоход. Точно так же их тоже 3, но просто-напросто у нас духовка будет находиться не справа, а слева. Действительно, это уникально, и мы нигде раньше это не видели. Раз уж мы подробно решили поговорить о варочной поверхности, то, наверное, есть смысл поговорить, что находится под ней. Для этого вот у меня в руках находится вот такой специальный ключ, которым я подцепляю варочный вот этот блин, к нему потом вернемся, еще немножко поговорим, и вот так вот вытаскиваем одну из двух, соответственно, частей варочной поверхности. Итак, что же мы видим? Мы видим топочную камеру вид сверху, значит, которая отделана вот у нас вот шамотной керамикой. Значит, мы также можем увидеть решетку, которая сделана из чугуна, на которую непосредственно кладутся дрова. И мы видим чугунную дверцу изнутри. Значит, кроме всего прочего, вот эта важная деталь — это уплотнительный шнур, который выполняет как минимум две функции. Первое — это он не дает непосредственно дымовым газам попадать внутрь помещения, то есть они благодаря вот этой всей системе остаются внутри и греют печку, нагревают непосредственно. Да? И второй момент — он выполняет функцию амортизатора, то есть когда мы кладем вот варочную поверхность, да, элемент, то он у нас плавненько ложится, все плотно и так далее. Таким образом,
Что сказать, у нас еще никогда не было возможности показать печку изнутри так подробно. Вот, благодаря вот печи Феко мы смогли это сделать. Значит, сейчас мы снимем вторую половину варочной поверхности и посмотрим, что находится под ней. Так, ну, во-первых, это вот этот отсек, который выполняет функцию регулировки выхода дымовых газов непосредственно в трубу, в дымооход. Значит, выполняется это вот с помощью вот этого ключа. Значит, вот так вот поворачиваем, полностью открываем на половину, на четверть и так далее. Также, кроме всего прочего, вот этот механизм выполняет функцию контроля температуры внутри духового шкафа. По какому принципу это происходит? Вот мы с помощью вот этого ключа приоткрываем немного вот эту задвижечку, и у нас дымовые газы начинают выходить. Соответственно, температура у печи немножко падает и, например, достигает 200 градусов. Это, в принципе, оптимальная температура для приготовления блюда. Таким образом, у нас все, собственно, находится под контролем, у нас никогда ничего не подгорит, потому что есть элементы управления, которые нам позволяют это все дело контролировать. Духовой шкаф, он же духовка. Открывая крышку, мы сразу видим огнеупорную эмаль, о которой мы уже говорили в свое время, по-моему, даже в первом выпуске. Значит, в принципе, она стандартная, это духовка, как в обычной плите, то есть вместительная, на которой мы можем готовить разные блюда, от печенюшек до действительно мяса, курицы и прочего. Значит, мы видим, что здесь решеточка в комплекте, противень один и вот такой тоже противень второй. Все это также покрыто специализированной огнеупорной эмалью, каждый из этих аксессуаров. Также хочется сказать о том, что под духовым шкафом находится хитро скрыто от нашего взора отсек. Вот сейчас я его открою и вам объясню, что он из себя представляет и зачем он нужен. Значит, так. А нужен этот отсек для чего? Чтобы с помощью вот этого нехитрого приспособления мы могли вытаскивать, выгребать золу, которая все равно со временем будет скапливаться вот в этом отсеке наружу, таким образом очищая его. Значит, все понятно, что зола все равно будет скапливаться вот в этой зоне. Почему? Потому что, как нам всем известно, внутри печи постоянно происходит циркуляция дымовых газов. И как ни крути, зола все равно поднимается в воздух и по всем углам печи растаскивается. Вот, и поэтому вот инженеры выделили специально такой отсек, который с внешней стороны можно открыть и очистить его от золы. Про духовку мы поговорили, теперь пришло время поговорить о топочной камере. Как я в самом начале сказал, находится она сверху. Вот, дверца выполнена снаружи из стали, а внутри она чугунная. Сама топочная камера, в принципе, интересная, да, и не совсем обычная. Она такая вытянутая вдаль. И, кстати говоря, вместительная. Сейчас на ваших глазах я туда засуну достаточно большое количество вот таких брикетиков дровяных. Вот мы видим, что топка у нас забита до отказа. Но мы не ухищрялись какими-то траекториями укладки еще, да, дополнительными. Так что, в принципе, вот у нас дрова на 3-4 часа горения уже уложены, мы можем заниматься своими делами. Зольник, господа. Начнем мы с дверцы. Собственно, дверца у зольника, ровно как и дверца в топочной камере, с внешней стороны отделана сталью, внутри чугунная. Механизм открытия-закрытия ровно такой же, соответственно, на это мы не будем акцентировать внимание. Но, значит, у нас в зольнике, в принципе, как у всех остальных печек обычно, присутствует вот этот механизм. Это функция подачи кислорода непосредственно внутрь печки. Вот, очень просто, минимум, максимум. Но на этом мы тоже не будем останавливаться. Ну а что меня поразило, так поразило, дорогие друзья, это у нас отсек для золы.
Он очень большой. Такого мы еще не видели. Но это здорово, это плюс, причем очень большой плюс, я вам скажу. Ну да бог с ним. Также у нас у печи Фико присутствует функция принудительного сброса золы. Вот с помощью вот этой задвижечки и простой манипуляции вперед-назад мы осуществляем эту функцию принудительного сброса золы. А когда мы, например, хотим просто-напросто избавиться совсем и сразу, то мы вот так вот раз поворачиваем, и все падает у нас непосредственно вот в этот ящичек, и все везде чистота и порядок. Как и предыдущие печи компании Torma, Фико также имеет функцию длительного горения, которая контролируется с помощью вот этого рычажка подачи кислорода. Но схема простая, мы о ней уже подробно говорили в прошлых выпусках, так что если что, смотрите их. Хочется также лишний раз отметить, что печь Фико имеет так же, как и все остальные печи компании Torma, европейскую сертификацию. Да, вот на этом стикере, который вы сейчас видите, все достаточно подробно написано. Также, кроме всего прочего, печь Фико можно подключить и к тепловому щиту. Те, кто не знает, что такое тепловой щит, я вам сейчас это расскажу. Тепловой щит обычно располагается сзади печи в виде кирпичной такой основы, внутри имеющей полость в виде лабиринта, который поднимается наверх. Соответственно, из дымохода выходит дым, и вот по этому лабиринту поднимается. Принцип, по сути, похож на конвекционную функцию, то есть тоже по стечению, как он поднимается наверх, по этому лабиринту, он нагревает всю эту кирпичную основу, соответственно, которая в дальнейшем будет отдавать тепло уже помещению. Кстати говоря, о конвекционной функции. Печь Фико, как и наши предыдущие печи компании Torma, имеет конвекционный кожух, и с помощью вот этих 4 отверстий с правой стороны и с левой поступает в помещение уже горячий воздух, который далее циркулирует, и, собственно, наше помещение намного быстрее и качественнее отапливается. Резюмируя сегодняшний день и все, что мы увидели, я хочу сказать следующее. Я очень рад, дорогие друзья, что мы смогли вам показать и рассказать о такой интересной печи, как Фико компании Torma. Ведь действительно она очень практична, интересна, многофункциональна и при этом интуитивно понятна. Имеет множество фишек. Это огромная варочная поверхность, во-первых. Это съемный варочный блин. Это духовой шкаф, в принципе, такой же, как и на обычных совершенно электрических или газовых плитах. Это вместительная, все же и удобная топочная камера, в которой мы показали, большое количество дров туда помещается. Это и многофункциональный зольник, который обладает функцией и принудительного сброса золы, и имеет огромный непосредственно отсек для золы. Таким образом, я могу сказать, что вот все это вместе взятое в одном устройстве, это, конечно, здорово и прекрасно. Большое спасибо, что вы нас смотрите. С вами был Дмитрий, наш оператор Иван. Не забываем подписываться на наш канал. Всем пока! Всем привет! Меня зовут Дмитрий, и сегодня мы вновь познакомимся с новой линейкой печей компании Torma. Очень любопытной компании Torma. Она всюду сует свой нос. Начнем мы, как обычно, с виза. Как обычно. Значит, что касается размеров. В ширину печь имеет 85 и нолик. И нолик мэмэ. У нас топится печь, в принципе. Мы не видим, что у нас нету, как на плите, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для себя мы выделили уже интересную нам модель, называемую Фико. Так что, что ж,